Пашкин, он... Э... Ну, вы говорите, Олег Михайлович. Ой, серьезно. Получается. Вадим э, Сергеевич Хараткин, это, он выполнен тобой сейчас начальник областного управления, он является начальником управления по борьбе с организационной значением Сумойской и Ночевской области, подполковник милиции. Вот. Сразу же, как э, пришел приказ из министерства, он сейчас обыски руководителя. У нас, вы знаете, несколько недель э, Олег Демченко находился на больничном, поэтому принято решение было его сейчас выполнить обыски. Сразу вот он э, решил встретиться с журналистами, рассказать о сдобудках, это можно сказать, у Босс он э, еще э, задержание. Так что, здесь снимают наши каналы и идет будет прямая трансляция в интернете, чтобы вы знали. Так, так можно. Сотрудниками управления в борьбе с организованной преступностью в Черниговской области была задержана организованная преступная группа лиц с межрегиональными связями, которая на протяжении длительного периода времени занималась обналичиванием денежных средств государственных и коммерческих предприятий по Черниговской области. Данная группа действовала на территории Черниговской и Киевских областях. В ходе проведения оперативно ростных мероприятий данная группа была задержана. Были проведены санкционированные обыска, в ходе которых были выявлены денежные средства в сумме 180 тысяч гривен, Бухгалтерия, электронные носители информации, печати, бланки, что свидетельствует о преступной деятельности наших разрабатываемых. По данному факту возбуждено уголовное производство по статье 205 эффективное предпринимательство. Скажу, сколько обналичили? Какие суммы фигурировали? Как, за гривонные. последний период времени обналичили за 2013-2014 год, данная группа обналичила более 15 миллионов гривен коммунальных и государственных предприятий на Черниговской области. Группа разрабатывалась дли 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 длительный период времени, ну, в ходе слаженной работы оперативных сотрудников УБОК данная группа была задержана. Я так понимаю, среди фигурантов присутствует один чиновник, который, я так понимаю, он, наверное, организовал это, или подписывал платежки, или направлял эти финансовые потоки. Расскажите об его роли. Скажу, Спасибо пожалуйста. за вопрос. Если можно, буквально это задержание данной преступной группы буквально недавно только произошло. Если можно, мы встретимся с вами через период времени, когда пройдет следствие. Если есть такая возможность у вас. Хорошо, тогда, может, вы сможете уточнить, это были бюджетные деньги. Да? Бюджетные деньги да. государственных предприятий, коммунальных предприятий Черниговской области. Ну, Длительный мог... период времени эта группа разрабатывалась. То есть, я так понимаю, перечислялись за деньги за товары и услуги, которые потом не получались. Что именно имелось в виду? Конвертационный центр действовал на протяжении длительного периода времени на двух областях фигуранты наши проживают в Черниговской области, но фирмы работают как на Черниговской и Киевской области, несуществующие. В ходе проведения обысков печати и бухгалтерии электронной носительной информации были изъяты на обысках, что свидетельствует и привязывает к тем фирмам, которые, через которых были обналичиваны денежные средства. Скажите, 15 миллионов на вашей э, служебной практике, это большая сумма, самая большая? Или все-таки были еще и... Кожи? Нет, были выше, были выше суммы, но это очень большая сумма, очень большая сумма, как бы, потому что деньги бюджетные, деньги бюджетные, и нужно было следить полностью всю цепочку, чтобы всех задокументировать и провести ряд оперативно растных мероприятий для установления истинных фактов, потому что вели скрытый образ жизни, менялись постоянно фирмы. Как долго за ними, скажем, следили, охотились? Более полугода. А большая эта группа сколько там человек? Четыре человека. То есть они специализировались именно на, на бюджетной сфере? Экономическая подоснова. Есть... В основном это были деньги э -э бюджетные. То есть там, грубо говоря, откаты делали. Ну, можно сказать так. Оперативников, перед тем, как они взяли под контроль эту группу, должно было что-то, скажем так, заинтересовать, что-то должно было... Ну, они должны были увидеть что-то не так, да? Что? Как взяли свет Спасибо за вопрос, очень интересный вопрос. Это была получена оперативная информация, оперативная информация, которая период времени проверилась и получила свое подтверждение. И уже после проверки оперативной информации данные лица были взяты в разработку сотрудниками спецподразделения. За подобные преступления ну, сколько статья? У нас, кроме 205 эффективно применяется, возможно еще ряд статей, у которых, если можно, мы встретимся потом уже после, после следствия и после Я вам дам именно оценку данного преступления. А с какими трудностями сталкиваются сотрудники вашего подразделения во время документирования таких противоправных действий? Спасибо за вопрос. Трудности конспиративного характера. Очень преступная группа была оснащена хорошо финансово. финансово. Фирмы пережали с места на место, меняли свое название, менялись контактные мобильные телефоны, методы конспирации, связь. И поэтому документирование данной преступной группы немножко ну, затянулось. Но выявились более факты, которые сейчас ведется в следствие. Можно ли утверждать, что еще есть такие вот группы подобные? Их много вообще? Я не могу. Когда у, нас будет, когда у нас будет информация, когда у нас придут реализации, мы соберемся в узком кругу, я вам всю информацию до вас доведу. Работы очень много, подразделение работает, подразделение выполняет все свои функциональные обязательства. Я думаю, что в ближайшее время мы будем с вами встречаться очень часто, дабы осветить полностью всю Работу спецподразделения. Не только ОБОП, но и МВД в целом. Черниговская область. А вот вы сейчас, получается, исполняете обязанности? Исполняю да, обязанности да, начальника да. Как вам в этой роли? Справляетесь и здесь, и там? Э... Очень хороший коллектив, очень хорошие добросовестные люди. Я думаю, что мы... В ближайшее время, как э, пришел новый руководитель, нужно немножко притереться к личному составу, личный состав, чтобы притерся немножко э, к коллективу, э, к руководителю, прошу прощения. Но задачи есть, наработки есть, боевой дух подразделения очень хороший. Я думаю, что мы, не думаю, мы готовы к выполнению любых поставленных задач министерством подразделение Подразделения боеспособное, и Чие, например, подібные излучения, какие-то угруппования, которые чекают свого часа, скажем так. Есть, и мы в ближайшее время с вами опять встретимся. Вот еще. Мы будем встречаться очень часто. Наработки есть. Наработки есть, но пока не говорить рано. Я думаю, что в ближайшее время у нас будет еще там несколько ряд реализаций. Именно по организованным преступным группам. И я буду доводить информацию в общественности. Можна просто, можливо, не покине. Це стрілянина в центрі Чернігові, там а, злив інформацію в інтернеті з якихось неофіційних джерел, що це там якісь дуже серйозні були кримінальні розбірки, типа, як би від якихось а, відомих чи знаних на Чернігівщині керівників банд формування. Спасибо за запрос. Хочу вас заверить, что на Черниговщине банк формирований никаких нету. Организованных преступных групп, которые угрожали бы жизни и здоровью жителям Черниговщины и Черниговской области, таких групп нету. Это была мелкая разборка между кавказцами. Просто водитель, который пострадал, наш черниговчанин, он там оказался, ну, практически не то, что случайно, он был с ними мало знаком. И сейчас ведется следствие: лица установлены, кто вел стрельбу в ближайшее время. Этот Бастрелок будет задержан. Уже мы знаем, кто это, где он находится. Дело времени, дело техники его задержать. Никаких разборок, никаких банформирований на Черниговской области нет. Я, сперутся, я в интернете бачу, я же не вижу. И мы, я думаю, что мы по этому поводу тоже в ближайшее время встретимся. Я доведу о том, что это преступление раскрыто, преступник задержан и... И просто, ну вы сами понимаете, люди у нас любят, если немає официальной информации, чутки. Одна баба сказала, это же самое популярное радио. Ну, почему я так? Мы... Да, я обещаю себе, чтобы журналист уже познакомился ближе, да. может, отделимся от работы и лично себе рассказать немножко. Откуда? Да, попасть? да, себе рассказать. Чуть-чуть. Спасибо за вопрос. Я родился в Николаевской области, я сам с родом с Николаевской области. Прошел срочную службу. После срочной службы работал в спецподразделении, в спецподразделении. Милицейскую карьеру начинал с помощника оперативного сотрудника Южноукраинского управления УБОП, был руководителем начальника отдела УБОП в Николаевской области, исполнял обязанность начальника в области Николаевской, был начальником криминальной милиции, заместителем начальника городского управления, первым начальником криминальной милиции города. Также потом сложилось так, что пришлось поработать на Сумской области заместителем начальника УБОП и на Харьковщине начальником Коминтерновского районного отдела городского управления милиции. И сейчас работаем на Черниговской земле начальником УБОП, исполняя обязанности начальника УВД Черниговской области. Задавайте вопросы. А то, что, скажем, кадры милицейские разбрасывают, скажем так, по территории Украины, как тут воспринимается В, Вами лично то, что, скажем, или все-таки, как сказала, сейчас все-таки тяжело переезжать, там, Сумская, Харьковская, Черниговская? Скажу Вам честно, очень тяжело. Очень тяжело, потому что дома находится семья, двое деток, мальчик и девочка. Почему, как бы, сложились такие переезды, Сумская, Харьковская, сейчас Черниговская области, у меня есть руководитель Олег Михайлович Демченко, очень уважаемый сотрудник, очень уважаемый руководитель, грамотный профессионал, за которым стоит идти и стоит тянуться. Он меня в свое время брал на работу, я ему очень многим всему обязан, он меня всему научил, полностью всей оперативной деятельности. Это мой учитель, мой наставник, очень порядочный, грамотный руководитель, который за своих подчиненных стоит в и воду. Даже э, привести маленький пример. В должности начальника ВВД Сумской области буквально через несколько дней уже должен был приказ на присвоение специального звания генерал-майор. Вместе с нами начальник УВД области шел на задержание особо опасного преступника, который совершил ряд убийств на территории э, Украины. И он с нами выступал везде, то есть как бы это человек легенда и очень мало, очень мало таких офицеров, они есть, и, слава богу, они есть, э, то есть э, которые идут вместе со своими сотрудниками на задержание особо опасных преступников. И так получилось, что это не, не от него, не от меня не зависело, есть министр, есть э, приказы приказы министерства, где кому проходить службу. Очень тяжело пережать, конечно, очень тяжело. думаю, вопрос. Вот вы уже как исполняющая обязанности руководителя области, впереди четыре выходных, да, майские праздники. Бахмас информации, где, где такие нагнетания обстановки, в плане того, что в да? Черниевская милиция, заходы для того, чтобы эти пришли спокойно. Спасибо за вопрос. Будучи буквально вчера, мы встречались с общественностью, встречались с представителями народной самообороны, правого сектора. Прошла деловая встреча, очень конструктивная. Мы договорились, так как бы, Поговорили, пообщались очень грамотные руководители о том, что на Черниговской земле не может быть никаких разногласий, не может быть никаких, там, скажем, непониманий. Все праздники и не только праздники на Черниговской земле будут проходить спокойно. Все сотрудники милиции в форме будут находиться на улице, обеспечивать охрану общественного порядка. Охрану общественного порядка, в том числе я буду на форме, э, на форме, на одежде находиться. Все будут на улице, дабы жители Черниговской области и города Чернигова отдохнули, праздники провели спокойно. И не только праздники, а все остальные дни. А, Вадим Сергеевич, такой вопрос. А вот, у нас сейчас в соцсетях много чего будет. В том числе, вот и вчера я замечала, что некоторые пользователи Чернигова обсуждали вот настроение, целящихся среди наших милиционеров. В частности, высказывались предположения о том, что Наша милиция почему-то вот пророссийский настроена. Вот опишите, как наши милиционеры, вот сейчас постмайдановский такой период, какие настроения среди них царят, как вот, что они чувствуют, какой у них боевой дух и так далее. Потому что в свете последних событий это очень. Спасибо огромное за вопрос. Я еще раз повторюсь, еще раз скажу, как бы боевой дух подразделения очень нормальный очень э, спокойны и люди готовы выполнять любые поставленные задачи. А про российски э, ну, у меня такой информации нет. Все львиная доля э, сотрудников милиции, жителей Чернигова и Черниговской области, которые предки, родители, родственники, все находятся здесь. Мы собирались, мы собирались с коллективом, мы общались. Как бы боевой дух подразделения очень хороший. И никаких, скажем, там разногласий, где-то каких-то там апатового настроения такого в коллективе нет. В ближайшее время мы покажем показательное выступления спецподразделения нашего э, на милицейского. Я думаю, что мы вас тоже пригласим, если вам будет интересно это. Вот дабы осветить общественности о том, что, скажем, не только боевой дух, но и физическое развитие наших сотрудников на высоком уровне. И готовы выполнять любые поставленные задачи министрам и руководством министерства. А нет, нет, на востоке Украины ни в коем разе. Здесь, здесь будет, на закрытой территории, если он, ну это как, э, э, с плана посмотрим по времени, как будет получаться. Я думаю, что все в ближайшее время у нас будет хорошо. Пожалуйста. Спецбатальон Чернигов, там формируется, там была недельная информация, 25% да, против, <связано> а сейчас уже ну, есть желающие. Насколько получается очень строгий отбор, скажем, не набирается, или все-таки там... Спасибо за нормально. вопрос. А набор идет, набор идет. Уже более 80 кандидатов у нас есть. 30, 36 человек прошли этот отбор. Отбор по упрощенной форме. То есть, не если сотрудники милиции, устраивающие на работу, проверяют полностью все, родных, близких и так далее, полностью все окружение, ну и близкое, близкие родственные связи, то в, этот, в это спецподразделение отбор идет только по кандидатам. По упрощенной форме люди идут, люди идут с большим желанием. Я думаю, что скоро укомплектуются все вот эти вот формальные вопросы, какие они должны там утрястись по поводу там, заработной платы, новой одежды. Сейчас решается вопрос, где они будут находиться, где они будут там, проживать, где будут базироваться. Ну, это, это мелочные вопросы, которые сегодня-завтра не утрясутся. Как можете прокомментировать ситуацию с игорными заведениями в центре города? Вчера была на полуботка 6, вот, там разбирались. Лично мне один из членов самообороны сказал, что э, игорное заведение каким-то образом связано с отделом ОБОС. То есть э, вчера пытались неправильно специально составить протокол, чтобы сделать какую-то затянуть вот эту ситуацию. Как вообще можете прокомментировать работу игорных заведений в городе? И рассказать, какая работа ведется по устранению незаконных... Э, Спасибо за вопрос. В этом году сотрудниками спецподразделения УБОП была направлена организованная преступная группа, которая занималась незаконной деятельностью в сфере игорного бизнеса. Эта группа тоже длинный, большой длительный период времени наслеживалась. В этом году ее направили в суд. Сейчас есть приказ министра. Полностью весь игорный бизнес на территории Украины, не только Черниговской области. Его быть не может. Просто его нужно его убрать. Подпольные какие-то на свой страх и риск, где-то кто-то там, они, они могут работать. Но только у нас появляется информация, мы принимаем шам, самые жесточайшие меры по устранению этого Егорного зала. А информация какого должна быть рода? Заявление должен кто-то писать, либо просто можно сообщить? Можно позвонить, можно позвонить на телефон дежурной части. Можно позвонить на телефон. Э дежурной части у БОПа или УВД. Любая информация, может быть, не нужно представляться, ничего, просто сказать, там-то или там-то работает где-то игровой зал. Сразу выйдет немедленно следственная оперативная группа, и этот зал будет закрыт. Как мне известно, достоверных источников на территории Черниговской области, может быть, где-то, я не исключаю, 100% информацию я не дам, может быть, где-то какой-то подпольный, так на свой страх и риск он работает. То есть, но по сравнению с другими областями на территории Украины, мы стараемся его полностью его убрать, изолировать, чтобы у нас его не было. Как и горный бизнес, так и по линии наркомании. Это два вида, которые их нужно устранять в самое ближайшее время. По линии наркомании мы тоже, я думаю, даст Бог, все будет, все будет хорошо, в ближайшее время встретимся, я вам доведу информацию о проделанной работе. Спасибо. Вадим Сергеевич, еще такой вопрос касательно стрельбы. Была информация в соцсетях, снова же таки, от руководителя Центра Доброчин Александра Подгорного о том, что вот дорожная варта, которая несет службу, которая была вместе с гаишниками, был выявлен вот человек, который тоже угрожал пистолетом другому жителю вот нашего города. Информация достаточно таки путанная. Может быть, вы как-то больше проведете на нее света. Там какая-то якобы Мазда, это в районе было, магазин Огомельский, вот туда вот что-то. Сейчас по вот этой информации проводится разбирательство, да, она имеет место. Если можно, мы с вами встретимся после полного разбирательства правоохранительным уровня, но я вам всю информацию доведу. Все, что будет случаться на территории Черниговской области города Чернигова, мы будем с вами встречаться, будем э, доводить общественности, чтобы люди, были, люди знали, что творится у нас и что делает правоохранительная система Черниговщины. Наденько Спасибо большое. Очень приятно пообщаться. Спасибо огромное. Я думаю, что мы будем встречаться по несколько раз в неделю. Да, Бог только по хорошим. Только по рабочим, только по рабочим и по хорошим моментам. Кто сейчас заказывал? Не человеку надо. Не-не, пейте сейчас, попейте, конечно, обязательно.